Ассаляму алейкум. Добрый вечер, дорогие друзья. Вы на канале «Вкусная еда с Хадиджей». По многочисленным просьбам сегодня будем готовить с вами восхитительные казахские баурсаки. Всем настоятельно рекомендую приготовить по этому рецепту. Они получаются нежнючие и очень-очень вкусные. Итак, давайте начнем приготовление. Я всем желаю удачи на кухне. Начинаем с приготовления теста. 300 миллилитров теплого молока. Сюда же добавляем 11 грамм быстродействующих дрожжей сухих. Если свежие и прессованные, то вам нужно в три раза больше. Добавляю, чтобы лучше активировались дрожжи, одну столовую ложку сахара. Сюда же добавляю ванильный сахар. Хочу, чтобы они ароматные были у нас. И все хорошо смешиваю. Так все хорошо смешали, накрываем крышкой. И так мы дадим дрожжам активироваться. 10-15 минут должна образоваться шапочка пышная. Если вы в своих дрожжах уверены, этот момент вы можете опустить. Итак, ждем 10 минут. Итак, посмотрите, 10-15 минут прошло. Наши дрожжи хороши, какая пенка. Можем продолжать дальше готовить тесто, замешивать. Сюда же добавляем одно яйцо и желток, и белок вместе. Смешиваем. Я отвесила 500 грамм муки. Сколько пойдет, точное количество под видео в описании обязательно укажу. Просеиваем муку. Муку всегда добавляем с осторожностью. И насыщаем кислородом. Мука имеет свойство слеживаться, поэтому перед самым применением я обязательно пропускаю через сито насыщаю кислородом, тогда выпечка очень хорошая получается. Сюда же добавляем одну чайную ложку без верха соли. И сейчас будем замешивать тесто. Очень важно, чтобы тесто не было забито мукой. Тогда баурсаки получатся нежные. Если вы переложите много муки, то баурсаки получатся жестковаты. Лопатка еще позволяет вымешивать тесто но я люблю чувствовать тесто рукой. Поэтому я сейчас сюда добавляю масло. Я добавляю растопленное 50 грамм сливочное масло. Оно ни в коем случае не должно быть горячим. А шпарит дрожжи, у вас выпечка не получится хорошей. Вы можете сливочное масло заменить на растительное масло. Без запаха. Тоже также 50 миллилитров. И сейчас вымешиваем тесто до однородности. Сначала сейчас я вмешаю масло, а потом на рабочей поверхности буду вымешивать тесто. Оно должно отлипать от рук. Слегка, может быть, будет прилипать, ничего страшного. Но в целом оно не должно быть слишком жидким. Так, масло впиталось в тесто. И сейчас выкладываем на рабочую поверхность и хорошо вымешиваем. Минут 5-7. Сначала ваше тесто будет делиться на отдельные хлопья. Ну, вот, у меня уже этот процесс немножко прошел, все равно вы продолжаете его вымешивать. Мука может отличаться, яйца по объему тоже могут отличаться. Поэтому плюс-минус я вам покажу, какой должен быть результат теста. Итак, вот, посмотрите, я минут 7-10 теста взбивала вот так, вымешивала. Тесто мое готово. Вот, обратите внимание, я провожу по тесту. Тесто с пальцев собирает у меня. Посмотрите, оно готово, но оно очень липнет к рукам. У меня ушло сюда 470 грамм муки. Итак, сейчас на скребок немного оливкового масла, растительного, без запаха. И сейчас собираем тесто в комочек. Муку я больше не добавляю. Вот посмотрите, оно у меня немножко липнет. Руки у меня в масле. Вот оно таким и должно быть. Нежное тянется. Смотрите, какое красивое тесто. Великолепные будут баурсаки, пышные. Все отлично, готово. В емкость, где будет растаиваться тесто, немножко масла на дно. Вот так вот смазываем слегка. И сейчас сначала вымачиваем лицевую часть, переворачиваем Подкатываем шар. Тесто изумительное, очень благодарное. Сейчас накрываем крышкой. В теплом месте будет подходить тесто. Дадим ему расстояться час, а может быть даже и полтора. В зависимости от того, как тесто будет подниматься. Каждые 30 минут я буду делать обменку, выпускать углекислый газ для лучшей пористости теста. Посмотрите, какое у нас тесто. выкладываем на рабочую поверхность. Подпыляем немного муку на рабочую поверхность и выкладываем тесто. Тесто особо сильно не обминаем. Оно все в пузырьках. Немножко подпыляем сверху. И нам нужно раскатать где-то толщиной около сантиметра. Сильно не нажимаем, вот так слегка, аккуратно. Чтобы не прилипало и контрольный. Проходимся, убеждаемся, что у нас везде толщина одинаковая. Сейчас будем вырубкой вырезать круглиши. Мы уже на финишной прямой. Я подготавливаю специальную доску немножко муки, жарить будем во фритюре. Поэтому слишком много муки не нужно. Она будет гореть в масле. Здесь у нас будут растаиваться баурсаки. Подготовила вырубку. Вырубка у меня в диаметре 6 сантиметров. Если берете меньше, то они суховаты будут. Если берете больше, ну, слишком большие. Вот 6 сантиметров, 7, я считаю, самые идеальные. Вот так вот вырубку в муку, чтобы удобно было вырезать. И вырезаем баурсаки. Вот так прокручиваем чтобы они легко отделялись при необходимости снова вырубку опускаем в муку чтобы не прилипало убираем лишнее тесто чтобы нам сейчас извлекать бурсаки беспрепятственно Тесто у нас пойдет по второму кругу. Вот для этого вырубку обязательно в муку, так чтобы у вас они не тянулись за тестом. Тянутся за тестом, они получаются потом эллипсообразные. Все перекладываем на доску. Выкладываем на доску. Они у нас еще немножко будут расстаиваться. Все делаем деликатно, аккуратно. Не прижимаем их, потому что внутри тысяча пузырьков очень важных для баурсаков, чтобы они получились у нас нежные, пышные, вкусные, красивые. Сейчас то, что у нас осталось тесто, я его уберу под пленочку. Пока баурсаки будут расстаиваться, у нас как раз тесто будет однородным. Расстаиваться они будут минут 10 под пленочкой. Итак, у нас все заготовки на старте. Под пленочку минут 10. И тесто сейчас шар вот так подкатываем вот так оно не прилипает оно уже посмотрите какое великолепное и вот сейчас под пленочку пусть отдыхает тоже посмотрите как они великолепно расстоялись и идем их жарить на средний огонь жарить будем во фритюре И сейчас мы вот так поливаем маслом горячим сверху, чтобы они прожаривались равномерно и были в пузырьках внутри. Невесомые просто. Уже, я думаю, вам видно, какие они красивые. У меня на канале есть великолепный рецепт пончиков Берлинеры. Я вам оставлю ссылочку под видео в описании. Посмотрите, это великолепные, нежнейшие пончики получаются переворачиваем и прожариваем с другой стороны. Итак, готовы. Выкладываем на блюдо, выстеленное бумажным полотенцем. Поливаем сверху горячим маслом. Они сразу посмотрите, как надуваются, какие красивые. Жарится очень быстро, поэтому далеко не отходим. Итак, дорогие друзья, баурсаки получились просто отменные, нежнючие, очень вкусные. Великолепный завтрак. Всем настоятельно рекомендую приготовить по этому рецепту. Порадуйте себя и своих любимых. Если вам понравилось видео, ставьте лайк, поддержите наш канал лайком. Ваша подписка, комментарии и лайки помогают процветанию канала. Пишите в комментариях, как получается у вас. Я вам буду очень признательна за обратную связь что бы вы хотели со мной еще приготовить. Если еще не подписаны, обязательно подписывайтесь. Не забудьте нажать на колокольчик справа, чтобы не пропускать выход нового видео. Я не прощаюсь с вами, а говорю лишь до новых встреч, друзья, на канале «Вкусная еда с Хадиджей». Пока-пока!